va vous ramener dans le temps. Vous jouez à des vieux jeux vraiment chiants. Il préférait qu'un gros bison lui chie une grosse bouse dans les tympans. Il préférait couper le cul d'un rat mort et le déglutir avec de la bière. C'est le joueur le plus furieux de tous les temps. Вопрос на засып. Что будет, если скрестить блядского выкидыша Голливуда с игровой системой? Получится залупа высранное игроуёбище. Выкидыши Голливуда вы уже видали, но вы не видали такого игроуёбища. И это, конечно же, день независимости на PlayStation. Я даже говорить об этом не хочу. Игра гонит понос из сраки. Из моей многострадальной, блядь, сраки. Ну вы только посмотрите на это. На свете леталок-стрелялок уже и так. Да ебеней до сраной жопы. В этом, в принципе, ничего плохого нет. Проблема в том, что однообразие напрягает. А эта леталка настолько тошнотворна, что я еле удосужился ее проанализировать. Но не ссыте, старина-задрот не забыл о своем предназначении. Первый уровень — Большой каньон. Цель миссии — уничтожить 4 генератора на корабле пришельцев. Если вы об этом забудете, вам напомнит комментатор. Вот генератор! Огонь! Огонь! Блять! С генератором придется помучиться. Вы думаете, можно просто развернуться снова и открыть по нему огонь? Но не тут-то было, он растворяется в воздухе. Может, вы думаете, что в него можно запустить ракету с большой дистанции? Так нет. По закону подлости он выскакивает, когда вы не готовы. Это, скорее всего, игровой брак, потому что вы не видите ничего, пока объект вам в ебло не упрется. Блять, где эти совковые генераторы? Что, я развернулся на 360 градусов и ни одного не увидел? Где они, блядь? А, вот один. Блядство собачье! Хоть бы этот комментатор говноприемник свой закрыл. Я, блядь, и без него додумался, что по генераторам стрелять надо. А радар здесь словно квадрат Малевича. Смотришь на него и нихуя, блядь, не врубаешься, зачем он нужен. Попасть во что-либо из пулемета сложнее, чем попасть из обреза в комариную залупу. Управление полная жопа, не летайте слишком низко, а то самолет упадет. Сейчас подберу боеприпасы. Что, я просто пролетел мимо? Попробуем еще раз. Летун залупокрылый! Эта игра натянет вас раком, так как здесь еще и таймер. Если не успеете, то пришельцы все разнесут к хуям собачьим. Так что взрывайте вовремя генераторы. Следующий уровень — Вашингтон, который похож на использованный гондон. Цель миссии — защищать Е3. Что такое Е3? С чем его едят? Я лично без понятия. Давайте наберем пароль на следующий уровень. Почему все так медленно? Так медленно, мозгодрочка, блядь! В общем, тут еще есть миссии в Лас-Вегасе, в Москве, в Нью-Йорке, Париже и на корабле пришельцев. И все они сосут мою залупу. Самое худшее — это то, что игра вызывает меня угрызение совести. Я осознаю, что тупо просрал свое драгоценное время. Было бы куда полезнее дергать Бобика за писюн. Я просто обязан отсюда свалить, бежать, не чувствуя ног из этой комнаты, совершить нечто непостижимое человеческому уму. Например, лишиться девственности в 27 лет и сделать себе тату на лице с надписью «Отмены ебака». Я за свою долгую жизнь много хуёвых игр перевидал, но сейчас извольте откланяться. Отсутствие музыки, хреновое управление в этой игре будет во мне воспоминание о чём-то. Об игре Top Gun на Nintendo. Я хорошо помню, как эта игра измотала мне нервы. Тем не менее, я бы больше предпочел играть в нее, чем в День Независимости. Когда я после Дня Независимости играю в Top Gun, я чувствую, что в моих продроченных отстоем многострадальных мозгах восстанавливаются нервные клетки.
клетки. Топ Ган основан на говёном фильме 80-х. День независимости основан на говёном фильме 90-х. Несмотря на то, что Топ Ган сосёт по полной, он имеет свойство пробуждать ностальгические чувства. Говно говном, но в нём есть нечто хорошее. В общем, согласны вы со мной или нет, мне, как всегда, абсолютно безразлично. Но мне не безразлично ваше мнение о моем обзоре. Желаю вам весело отпраздновать День независимости. Пейте пиво, закусывайте хорошенько, а самое главное, празднуйте День независимости без блядоуебищных, залуповысранных игр. Этот перевод тоже сделал Женя Пикуровский, блядь.